формировать свои районные громады, это объединение населения с целью ну, требования своих законных прав. Вот есть представители уже созданных неких громад, дадим им слово. Друзья, здравствуйте. Что? Мы тут все собрались решать проблемы города Киева, проблемы финансовые, проблемы жизненные. Которые вот тут находятся наши представители Я хочу сказать, чтобы все понимали, надо вещи ставить на свои места Там не есть власть, мы с вами есть власть, а там находятся наши представители Поэтому мы, активисты Майдана, э, инициативная группа киевлян Мы создали инициативную группу по створению территориальных громад по месту Киеву же, Мы уже э, зарегистрировались путем уведомления, чтобы вы понимали, территориальные громады уже созданы до юра в городе Киев в 10 районах. Но де-факто их не снуют, потому что мы с вами не организовались. И мы с вами есть власть. Если есть прописка, вы уже член территориальной громады. Для чего мы запускаем этот механизм? Чтобы вы понимали, только территориальная громада, а это, чтобы вы понимали, еще идет с мактыпурского права, формирует бюджет, выделяет э, земли, кому, когда, сколько выделить и под какие проценты. Больше того, мы сами формируем налоговое бремя, то есть кому сколько платить. Поэтому этот механизм уже запущен. Осталось только нам с вами самоорганизоваться. я еще раз повторяю, мы с вами и есть власть. И от того, как мы самоорганизуемся, и каких мы представителей туда направим от территориальной громады, так мы с вами и будем жить. Поэтому... Мы, э, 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 инициативная группа города Киева, собираемся в 12 часов завтра и приглашаем всех по районам э, принять участие в заседании по, э, по самоорганизации и створению де-факто территориальных громад. Я еще раз повторяю, друзья, в 12 часов в Украинском доме мы собираемся и запускаем механизм, который поможет нам сформировать свой бюджет Поможет нам остановить все строки. И чтобы вы понимали, без территориальной громады ни один кулышек земли не будет вбит. Точка. Спасибо. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Вы видите, что делает э, власть, сама того не замечая. Она а формирует пред... в нас сильных, сплоченных, объединенных людей. А представьте, Мы... кто это был? Кто это был? Мы действительно сможем создать такое общество, которое будет либо само создавать. Э -э -э -э.